стартапа – это масштабируемый стартап. Это тот стартап, который направлен на то, чтобы покорить мир, на то, чтобы создать что-то невероятное, то, о чем будут говорить всегда, то, что потрясет рынок, то, что завоюет. Это огромный бизнес и огромные корпорации. И если человек хочет создать стартап такого типа и входит на рынок с подобной идеей, то он должен понимать, что стремясь к примеру компании, грубо говоря, это не реализует. Здесь требуется помощь инвесторов, и реализация этого стартапа направлена не только на продумывание бизнес-идей, а и на постоянный поиск дополнительных инвестиций, которые обязательно будут необходимы на не только первом, но и на последующих этапах развития проекта. И следующий стартап, он может быть как большим, так и не очень большим. Это проект на продажу, стартап. Когда команда проекта собирается, реализует какой-то проект, создает его и затем передает его крупной компании или людям, которые готовы этим заниматься. Проекты, которые связаны с франшизой, можно отнести к последнему варианту. В этом случае для того, чтобы создавать что-то подобное, нужно понимать, чем особенным и уникальным я владею. Это может быть суперкоманда проекта, которая только у меня так прекрасно работает. Это может быть какая-то технология, которая вот она есть, и вот эта технология я владею, и готов ей делиться, и там отдавать ее другим. Это может быть какая-то невероятная клиентская база, которая есть только у нас. Но в любом случае создавать такой стартап такого типа, это надо понимать с самого начала. То есть перед созданием стартапа надо задать себе вопрос, чего я хочу. Я хочу покорить мир, я хочу изменить его, сделать его лучше, помочь людям. Я хочу просто зарабатывать деньги себе, ну просто зарабатывать деньги и создавать продукт нужный людям, или я хочу сделать проект и отдать его затем в управление или продать. От того, что я выберу, в каждом случае, зависит то, как я буду действовать, то, что пойдет. И сейчас мы переходим уже к тем, я напоминаю вам о 5 составляющих успеха. Это идея, это бизнес-модель, это оценка риска, ресурсы и работа с потребителями. И по всем этим 5 направлениям я предлагаю вам сейчас создать проект и пройти по всем 5 направлениям, чтобы наше общение было максимально интерактивным. Сделать это достаточно образом, но откуда берутся люди, у которых голова просто волна, которые дают свою идею бизнеса. И мы всегда эти идеи. Есть люди, которые за всю свою жизнь придумали одну идею, носили с ней всю жизнь, и в конце концов заработали ее, реализовали ее и построили. Есть целые книги, написанные о том, где идеи, как их реализовали, откуда они берутся, что нужно делать, там утром встать на восток, лицом, у каждого свой путь. Здесь я выделила те направления, которые, как правило, реализуются наиболее успешно сейчас. И направления это могут быть первое направление, однозначно перспективно, однозначно самое успешное. Это то, чего раньше не было никогда. Это инновации, это новые технологии, это изобретения, которые не всем доступны. Это нанотехнологии, это новое слово в медицине, это новое слово в технологиях, это гаджеты, это планшеты, это роботы, которые следят за домашними животными, пока нас нет дома. Это все то невероятное, что создается сейчас. Это передавание. Это человек просыпается и думает, хорошо бы, чтобы в будущем все автомобили были счастливы. Это первый вариант. Конечно, очень хорошо, очень комфортно. Она свободна. Мне можно придумать, надо техническое голову, техническое образование, медицинское, ученая степень Кембриджа и практически в этой нише уже создаете. Это люди изобретать. Первое блюдо.
давайте оставим новаторскую область. Следующая, это она связана с предыдущей. Это экспертность в узкой области. Это достаточно успешная деятельность. Если вы являетесь действительно каким-то изобретателем, человек, который знает что-то, владеет навыками ядерных физики или разработчиком мобильных приложений, то эту экспертность, конечно, можно использовать для стартапа. Экспертность в узкой области не берется ниоткуда, нельзя проснуться утром, речь обычного человека, а проснуться утром экспертом в создании мобильных приложений. Она нарабатывается годами. Как правило, стартапы в этой области реализуются людьми, которые сами много лет работали в связанной области, поняли это, что здесь не так, и изобрели что-то свое, что решило проблему людей. Вот следующая категория людей, она мне очень нравится. Честно говоря, я считаю, что тот проект, который я вам говорила вначале, с образовательным курсом для детей, находится именно, в моей жизни, находится именно вот эти точки. Это решение собственных проблем. Когда ты много лет пытаешься что-то сделать, и пытаешься, и понимаешь, что готового решения этому нет. Потому что, господи, ну что ж такое? Решение сложно придумать. Понимаешь, что сложно, берешь и создаешь что-то для решения этой проблемы своими. А у меня такой идти, я долго себе сюда обратно, и курсы, вот одного водителя, другого мне это надоело, я открываю рядом с домом, сделала курсы через дорогу, дома. В этой области очень много. Пальцы были запрещены человеком для решения своих проблем. Новые современные бизнесы изобретаются для мобильных приложений, почтовых сервисов и сервисы, разрабатываются людьми для своих один из наиболее сейчас самых популярных бизнесов это видеомощник, который ничего не требует, на который приложение для общения. Надо зайти, включить компьютер, нажать одну кнопку, можно разговаривать с кем угодно. Был придуман детьми, которые родители после того, как мама каждый раз была пароль, не смогла войти в скайп, не смогла с ней связаться, переживали, пользуется. Но это правда ниша, которая дала очень много успешных проектов. Она связана со следующей категорией, это болевые точки. Когда вы видите, что много людей лучше так пытаются что-то сделать, неэффективно тратя ресурсы, затрачивая большие средства, и вы решаете эту проблему. Улучшение существующего. Что-то есть, и все пользуются, но оно не очень удобно. И в этом плане можно подумать, как его улучшить и как его реализовать. Ну и последний, самый популярный тогда уникальный направление – это связь дешевых ресурсов с покупателями. Вы знаете где-то, что есть где-то вам доступно что-то с низкой стоимостью, вы знаете, что в другом месте, если вы готовы заплатить больше, вы берете это отсюда и переносите это сюда. В Советском Союзе хорошо, да? Джинсы при зарплате и покупать. Нормальный стартап. Если вы знаете, где находится источник дешевых ресурсов, предложить программу, будет готово за него выдать больше стоимости. Здесь я предлагала вам сделать следующее. Давайте мы подумаем, наверное, каждый из вас и предложит какую-нибудь идею для стартапа. Она может быть существующей уже, она может быть вообще какой-нибудь, которая вам пришла в голову сейчас. Она может быть той, о чем вы давно хотели сделать. Мы запишем эти идеи и решим, какую из них мы с вами разовьем по всем пути направлений. Ну, собственно, с первого направления мы уже разбирались. Мы ищем эти идеи. Попробуем предложение. Я готова записать ваши идеи, которые мы сейчас попробуем с вами реализовать. Да. Я вас слушаю. Ну, я слушаю. Вас слышно. 1 сентября мы сделали эту идею, родилась, честно сказать, давно у меня была
была мечта открыть храм йоги. Но я понимаю, что я когда влюбилась в йогу, взяла возраст, и сказала, что 40 лет я люблю йогу, буду йогу через год. 40 лет вообще много. Подождите, Украинская федерация йоги. Я не против, я вот уже 35 лет, я потом, что меня не записывали, мне там сильно обижала. То есть, просто это пришла к Богу. Я посмотрела, какая йога. Девочки помогут без йоги. Я безумно люблю йогу. Ну, короче. Потому что мне нам не нравилось. Вот храм люди тоже в нашем социуме хорошо, но мало. Идея родилась за неделю. За месяц мы первое, все это было в конце июля, за август мы все это сделали. Мужу открыли, да, это нельзя назвать клубом, это маленькая студия. Я нахально назвала фитнес-клуб и счастливая женщина. Потому что только женщины, только женщины могут понять, делиться вот этой энергией. Да, мужчины великолепны, я такой мужчина, но вот 1 сентября, 2 августа уже были тренировки. Девочки, ну готов, у меня уже 3. Слушайте, это прекрасно. Я сама их организую, у меня команда делает, поэтому такие, что мне голова. А команда мы с вами поговорим. Итак, первая идея, это что, как это называется? Храм йоги? Нет, фитнес. Фитнес-клуб, это широко. Давайте пусть это будет храм йоги. Девочки на зум уходят больше, чем ко мне на йогу. Это пока. Женщина, мне хочется по выходным собирать этих женщин на какие-то мастер-классы. Фитнес-клуб для женщин? У вас только женщины ходят? Да. Фитнес-клуб для клуба. Да, вот не хочется на клубы, я уже и самовар хочу себе купить, я уже нашла. Фитнес-клуб для женщин. Отлично. Идея, она работает. Давайте еще попробуем. Какие еще есть варианты? Ну, должны, да? Ну, все, обучение. Школа жизни. Давайте мы что-то, какую цель мы преследуем? Такой социальный эффект? Вообще, я большой Пока своя цель. Хорошо. О чем вы мечтаете, чего вы хотите? Школа жизни. Да записывайте. Так, подождите, у нас школа жизни. Школа живописи для кого? Всех желаю. Для тех, кто И не для стал, детей. для всех, кто не стал художником. Для взрослых, да? Для взрослых. Да, школа живописи взрослых. Это курсы. Отлично. Какую, как вы думаете, проблему решать? Я была ребенком, мне сказал, что я буду художником, потому что талант у меня есть, рисовать не умею, с тех пор я не умею написать даже линию. Прям. Это какая-то... Кто-то тоже хотел научиться рисовать. Ну, конечно, это, наверное, Да, если есть возможность сделать то, чего они давно хотели. Когда можно рисовать, это прекрасно. Иногда хочется что-то нарисовать, но да, просто я не знаю, что получается что такое, что Это даже веру хочется. хочется. художники мне говорили, что обучить
посмотрят Харьков, посмотрят, скажут, а, вот это как на самом деле, а мы дураки, давай смотреть. Буквально пару минут посмотрят. Так, отлично, Харьков Today. И давайте еще один пятый. Курсы экологии 60. Нет, они пришли, очень пришли, не решили для всех, ничего. Да, Ну это как аукция. Чем может быть? А почему только свадьба? Это вообще вечерний класс. ну да, да, да. Вот Свадьба это слишком сильно. Свадьба что, развить и все, передал, побежал. Она не часто теряет. Конечно, еще. Давай. Мне очень понравилась идея, если вы были, есть такой сервис по доставке еды на дом. То есть каждую неделю обновленное меню на сайте, и тебе привозят продукты именно под это меню, причем меню именно ресторана, не то, что там вот дома открывать там картошка, там гречка и еще что-то. Да, а вот именно такая ресторанная еда, и она приходит с рецептами и порционная. То есть тебе не надо не идти в магазин, не думать, что приготовить, ну, то есть не взвешивать, или даже если в интернет заглянула, захотела что-то приготовить, бывает, что продуктов дома нет, да, это тебе уже все принесли. Нет, они клиенты привозят рецепт. Да. То есть это прям как продукт, такой рецепт. Ничего себе. У меня жена, ты не можешь говорить, что... Да, отлично. Если кто-то это реализует, да? Они у нас есть, у нас делали такое. Говорили, доптянка. Доптянка, да. Только там было, по-моему, смешанный ингредиент уже. Нет. То есть это доставка ингредиентов для приготовления блюд. Вы заказываете. С рецептами. Да, пельмени, вам приносят, смешайте с этой банки, посыпьте, засыпьте, присыпьте мукой этот стол, присыпьте, и дайте. И вы можно выйдете, и вам слава. Отлично. Мне лично она Еще одна идея. Лизинг такой. Ничего страшного, ну, потому что мне интересно. Школьники, как няньки выступают, сидят с детками. Бэбиситер. Бэбиситер. Почему рискованно? Ну, это очень... Там они не что, это нет связь дешевых ресурсов с вашей Это если ты читала, что девчонка школьница создала целую сеть своих проверенных подружек, безбашенных, именно таких вот отличниц, которые уже деньги, и они сидели вот тут, там, Это в нашей стране или за рубежом? идея очень хорошая. Я чувствую, Все хорошее, просто надо на более с менталитет. тем, как у нас даже Вряд ли согласна. Ну да, это на самом деле связь дешевых ресурсов. Почему школьники? Меньше платить и... Ну, и кроме того, ну, я могу допустить, что детям интереснее сидеть, интереснее сидеть с детьми, Чем 50 лет бабушка, 25 экономической деятельности. вот, поэтому, конечно, Просто дело в том, что в нашей стране девочка отличница, к сожалению, не имеет свободного времени, чтобы тратить время. Потому что это постоянные репетиторства и какие-то курсы. не, ну может быть, когда-нибудь это случится. Да, конечно, я допускаю, что дети, ну, будут счастливы, если будут сидеть там, уже оставшие. Если они действительно там, если не знают, как с ними обращаться. И, возможно, и детям это интереснее, чем, например, там, Конечно, бабушки, есть многие девочки, которым действительно которым действительно интересно возиться с детьми, чем, например, бабушки, которые друг курс ходят. Нет, бабушки, либо бабушки, как бабушка сила. Да. Так, ну хорошо, смотрите, давайте, вот у нас есть 6 прекрасных бизнес-идей, и вот давайте мы с ними и разберемся. У нас, кстати, не так много времени, каким-то чудесным образом осталось для того, чтобы по ним пройти. У нас есть фитнес-клуб для женщин. Скажите, что особенного в этом клубе? В чем она, вот можете ее описать? В чем она... Особенно вот то, что удобно играть для женщин, возможность изучения любого занятия. Ну, это то, что я привела. То есть человек платит, ну, там, все включено, ну, 12 занятий, ну, каждый день занятия. И вот то, что я не делала, но вот мне очень хочется, чтобы по выходным не собирались, то ли куда-то поехали, куда-то разговаривать, куда-то на экскурсии, куда-то... То есть это клуб Да. такой клубный формат. Да. Чтобы это было не просто человек пришел, тренировался, и спасибо.
старался. Вот. Мы с вами Ну, правда. Но эту тему мы с вами уже обсуждали. Ваша школа живая. В ней учатся взрослые. Да? Она отличается от обычных школ живописи в нашем школе. Тоже туда приходят люди, именно дети. Ну, не дети, а приходят взрослые. И Да, в уже удобном графике будете рисовать, реализовывать себя. Для удовольствия, да? Для удовольствия. Да, Это не это то, чтобы стать профессионалом, как А может быть, и стать не, ну может быть, но вообще в школе ну действительно, вот как в школе живет. У нас вообще как бы детские курсы не построены для того, чтобы ходить туда, для того, чтобы, ну, для удовольствия. для удовольствия нет вообще. Спорт для удовольствия нет. Если ты приходишь, приводишь ребенка в спорт, ну или чем-то он начинает заниматься, там, гимнастикой, не знаю, чем угодно, есть два варианта. Или Хочу поспорить. Все зависит от тренера или преподавателя. нет, ну Нет, вот, если, конечно, это школа, вот, например, обычно освещают там школа, это театрально-сценических направлений, да, есть факультет живописи, да. Там уроки, программа, они с этой программой дойти не могут. Но есть клубы. нет, есть клубы, где дети рисуют для удовольствия. Но все равно большинство кружков направлены на результат. Или ты показываешь, делаешь от ребенка что-то, что потом его показываешь на какой-то конкурсе, говоришь, что Родители и преподаватель. или если я вижу, что как бы бесполезно, ничего с этим не получится, то я решу. Для удовольствия. Лишь бы что ты как-то не сильно на него там обращать внимание. Итак, школа живописи для взрослых. Просто для учимся рисовать удовольствия. школа живописи для души. Чтобы человека был инструмент, Хочу удовольствие. ближе к йоге,
зачем он, ну, что он решает? Он нужен для того, чтобы мир чего-то узнавал о Харькове, чтобы если кто-то хочет приехать, не знаю, открывать бизнес, возможно, найти себе каких-то партнеров, какие-то такие вещи люди могли делать. Потому что, в принципе, он без каких-то сайтов, по Харькову практически нет. Есть либо там аренда квартир для иностранцев, ну, что-то. А это более что-то. Пока там без Да, только не страшно ехать. Очень интересных проектов, знаешь, потом уже он состоялся на Фейсбуке, ну, типа, говорите, а вот это было. И То я есть его задача дать людям возможность, тем, которые англоязычные, узнать о Харькове. Возможно, а они, мероприятия, которые проходят в Харькове, очень много интересного. возможно, они найдут что-то для себя. Например, то, чего они не найдут без этого портала. Возможно, этот портал поможет им приобрести что-то, чего бы у них без него не И было. обязательно это для иностранцев. Для всех Украина по-русски, да. Ну, хотя на самом деле, вот я сейчас думала, мне бы было интересно, наверное, перед поездкой в какую-то страну почитать на своем языке, но потому что как бы ты не знал там хорошо язык, все равно ну, какие-то нюансы ну, упускать. Почитать, я собираюсь ехать туда, там, я бы хотела там зайти по-русски, по-украински, почитать там о том, что там происходит. Куда пойти, куда не нужно. Сейчас открываешь страницу, если даже на английском языке, устанавливаешь переводчик, и он тоже тебе переводит. Не, ну он все равно как-то не так. Адаптировать эту информацию. Может быть, с точки зрения ментальности того человека, который придет туда посмотреть, потому что люди, которые ехали в Австралию, они рассказывают об Австралии одно, а люди, которые там живут, Они рассказывают о ней другое, конечно. И, конечно, так ну, больше доверия тем, кто изначально там находится. Ну, это просто разная информация, как бы, более полная. Дает более полную картину. Расширяет тоже представление мира. Курсы кройки и шитья у нас вечерних платьев и свадеб. Они какую решают? Это экспертность, здесь используется экспертность области. И что, зачем они швеи? Это на швеи направлены, правильно? Это дает им возможность быть более качественными в курсе кройки и шитья. Швеи. Это швеи, которые шьют свадебные... Или ходят. Есть училища, кроме этих швей. Те, которые на бальных танцах. Не ходят, а те, которые... Нет, мы стоять на другую корму, а вот это все быстрее. Это портные, которые... Да, но они не умеют это делать. Совершенствование. Те, кто хотят чего-то большего. То есть те же швеи, правильно, как сказали, что радуются. То другой путь от им не даст возможности работать. Для того, чтобы они пошли в работу, они должны еще что-то практику. То есть те швеи, которые хотят развиваться, которые уже работают, но хотят развиваться и хотят больше. Ну и доставка на дом, что здесь целевая аудитория. Нет, мужчин времени нет. Ехать на рынок или по магазину. Ну, люди, которые, наверное, заняты, люди, у которых, наверное, нет свободного времени, мало свободного времени, наверное, это люди, которые, ну, и, наверное, это все-таки тоже люди, которые там готовы с этим возиться. Ну, все равно купить готовую еду там легче, чем возиться. В любом случае, чем точнее будет описана на первом самом этапе целевая аудитория для каждого стартапа, тем легче будет работать по модели развития потребителей дальше. Вот есть целевая аудитория, и я предполагаю на первом этапе, когда я, каким бы ни был человек умным, каким бы ни был его опыт, есть только предположение. На первом этапе нужно только построить гипотезу. Я предполагаю, что моя школа живописи нужна моим потенциальным клиентам и поможет им самовыразиться. Я предполагаю, что швеи, которые имеют своих клиентов и криво шьют эти несчастные вечерние платья, хотели бы учиться на моих курсах, потому что это даст им возможность больше заработать. Все, что можно сделать на первом этапе, это всего лишь гипотеза, что эта целевая аудитория, что мой продукт решит существующие проблемы у целевой аудитории. И без второго
минимальную требовать, да? А вот если мы говорим про зумбу, она появилась не так давно, но это седом. И многие вообще даже не знали, что это такое. Это вещь, наоборот, надо рассказывать, потому что то, что новое, действительно. То, что новое надо рассказывать. Но мы не могли, когда не было зумбы вообще в природе, существо оно появилось, ну сколько? 5, То есть первый, да, 7, наверное. Мы не могли спросить у человека, ты хотел бы зумбой заниматься? Он сказал, да, что это вообще такое? Какой зумба? Но при этом спросить у человека, хотел бы ли он ходить на тренировки, чтобы там было весело, чтобы это был танец, чтобы при этом не забегали с калорий, чтобы это было не нудно, там, как, например, в зале, ну, наверняка, ну, там же, ну, наверняка об этом можно было бы спросить. И наверняка люди бы об этом говорили. Ну, была там эта аэробика, когда в моем детстве. Страшно много. Это же тоже было открытие, мы про рыбу. Раньше ее не было, потому, почему? Потому что это ритмические, веселые движения под музыку. Это было просто вообще открытие. Тогда. Я не помню, кто это был, да, вот была она, которая просто это открыла, это было просто, этого раньше не было, это было вообще просто прорыв. И это было, все только об этом говорили, я помню, время. Ну и зумба, наверное, то же самое случилось, потому что это танец, потому что ты танцуешь, потому что ты двигаешься, потому что это весело, потому что эта тренировка пролетает за секунду. При этом нет тяжелой нагрузки, ты худеешь, ты тебя, ну, то есть нельзя спросить о том, понравится ли тебе конкретная зумба, а можно спросить, нужны ли тебе такие ощущения вообще в принципе. Ну, вот, например, ну, в вашем случае, вот я живу на Журавлевке. В этом случае проверка гипотезы и гипотезы. Всегда есть такой вопрос, знаете, я живу на Журавлевке, например, на Журавлевке много людей, нет спортивных клубов. Я думаю, о, надо открыть спортивный клуб, и люди туда будут ходить. И тут же закрадывается вторая мысль с другой стороны. А если здесь их нету, вот они здесь не нужны? Как вы говорили, ты что, район бесперспективный, ребята, у нас пока 7 домов, Верификация показывала, что бесперспективно, а в результате так. Вы спрашивали тех людей, которые там живут? Нет. Верификация, это не своей подружки спросить, я хочу открыть бизнес-клуб где-то там. А она скажет, да ты что, это вообще бред сумасшедший. А это спросить у потенциальных потребителей. Это не у спека, который со стороны посмотрит и решит. а что тут спрашивать? Это надо спросить у тех, кто будет потенциально, наверное, по улице. Пройдите и сказать, а вы бы хотели ходить там? Район 7 домов, более 1000 квартир. И у вас тут такая ЦРУ, специально, все на джипах, все мало не говорю, видите, комплекс построен на полу. Ну как, все реально на болоте, кого-то засыпали, сейчас там есть квартира. Короче, это интуитивно. Да. И мамочки с колясками, это в одной, на второй. Я думаю, ну ничего нету, но там детский клуб, там такая достаточно. Большинство стартапов все-таки делают по принципу верификации, Да, чтобы честно. Иначе бы, ну я не представляю, тот, который изобрел памперс, он что, просил кучу мамы? Он решил свои проблемы. Да, он решал свои проблемы. Все. Тот, который изобрел памперсы, Те, которые в IT-сфере, ну неужели же они изобретают то, чего вообще в принципе нет, и мы как потребители даже это не можем представить. Послушайте, А мы это потом воспринимаем вот здорово. мы воспринимаем. Давайте же вернемся на то, от чего мы отталкиваемся. Если мы идем к высоким технологиям и к тому, чего быть не должно, конечно, нам некого спросить. Хотя неплохо было бы спросить, а хотел бы ты пользоваться там системой без денег? И, конечно, многие стартапы, ведь все говорили, что это сумасшедший и бред сумасшедший. Но давайте мы вернемся к реальной жизни. Потому что есть идея, вот эти идеи, они не являются высокими технологиями, но они все жизнеспособны. И для того, чтобы эта идея была реализована, конечно, нужно просить потенциальных своих потребителей, нужно ли им это. Возможно, если бы это делалось всегда, возможно, и не было бы той статистики по 80% стартапов, но
честно, не сильно это сложно сделать, чем потом обнаруживать, что прекрасная идея, которая от меня прекрасна, оказалась мало кому нужна. Ну, правда, обидно? Скажите, а вы спрашивали своих официальных? Конечно. Точно? А мне это много было, кого хочет своих детей, А а такого нет. Вы же об этом говорили, что я мама двух детей, я туда-сюда нет. Почему вы не сделали? Я сделала. Да, Вы почему? чисто видите. Потому что мои подружки такие же точно потенциальные потребители, как и я. Потому что все говорили о том, что ну нет такого.
опять 20% стартапа это оценка риска. И хорошо, конечно же, вести свод-анализ для того, чтобы оценить, какие возможности, какие угрозы несет в себе этот проект, какие сильные стороны, ну, свод-анализ, понятное дело, мы будем рассказать. Сильные стороны и какие он дает, когда-то у меня был какой-то пример свод-анализа, и там сильные стороны, какие он дает возможности, слабые стороны, какие несут угрозы. Всегда пример свод-анализа, сильная сторона, есть критика. Но там компания, я так поняла, ну, 90-е годы там становление бизнеса, это просто пример. Есть сильная сторона, есть критика, слабая сторона, критика не работает. Нет, ну возможно, не хватает. Есть принтер, а он печатать документы, угрозы. Надо быть печатать не смогу. Это просто пример свод-анализа, это было лет 10 назад, мне остался на всю мою жизнь. Анализ рисков и угроз по матрице свод-анализа очень сильно помогает не только оценить риск, а еще и понять, как из слабых сторон сделать, как превратить недостатки в достоинства, как превратить слабые стороны в возможности. И после оценки стартапа по всем этим 5 категориям, которые мы с вами нашли, это само качество идеи, новизна и оригинальность идеи, это окупаемость, монетизация или бизнес-модель, маркетинговая стратегия взаимодействия с потребителем, ресурсы необходимые и риски, которые может нести команда. После оценки и проработки бизнес-идей по этому принципу можно, в принципе, предположить и скорректировать, ну, застраховаться от каких-то неожиданностей, которые всегда будут и ожидать любого. К сожалению, почему я смазала конец, потому что у нас закончилось время. Никому не скажем, продолжайте. Я хочу оставить все-таки 2 минутки на обратную связь и на вопросы. Ну, последний слайд, давайте поставим. Спасибо за внимание. Мне было очень приятно с вами работать. Правда,